камин приобретает вот такой вид. Сколько маленьких дырочек, которые нужно заделать. Причем заделывать надо их не цементом, не какой-то там шпаклевкой, гипсом, а как будто такая же фигня, такая же структура, как камень. Что я тут только не наизобретал, смешивал и то, и другое. Каждый раз нужно ждать, потому что вот здесь темно-рыжее пятно. Здесь, вот этот камень вообще, вот этот с угла здесь, он светлый. Хоть ты его чем не машь, он все равно вот такой почти белый. А здесь, но здесь потому что огонь был и дым. Когда-то там, в начале 20 века. Поэтому здесь оно все прогоревшее. Ну, в общем, посмотрим. Тут вот пепельница рядом. Вот это вот помещение. Это пепельница раньше была. Туда складывали пепел горячий, который вот здесь. Топку я заложил. Были эти мерзкие порнографические кирпичи. Я нарезал камушек и вот так вот заложил. Так симпатично. Но все равно здесь плита будет стоять. Но на всякий случай. А вот эту пепельницу нужно ее разобрать и вырезать. Она тоже каменная. Вот это вот камень. Надо будет вырезать и продолжить этот шкафчик здесь. Еще пока точно не сообразил, как это будет. В общем, вот такие вот новости.